Знаешь, какой хочу сегодня сон? Чтобы я там джем на хлеб намазал и с тобой заточил, а потом еще и с девкой замутил. Мы бы с ней весь день играли, а потом уснули в обнимку. Клево же. А я про маму говорил? У нее сердце больное было, и она перед смертью кровью кашляла. Дэнс, демон объявился. Есть для тебя работа. Да дайте. Хоть помечтать-то спокойно.